Итак, сразу приступаем без всякого. Объясняю. Для того, чтобы не было храпа, вы должны поднять маленький язычок, да? Маленький, который идет в носоглотку. Вот это должно тренироваться. Смотрите, как это делается. Расслабили. Опять. Смотри, ошибка вот так делать. Ни в коем случае. Челюсть вниз не идет. Поднимаются вот эти. И наверху именно маленький язычок, который проходит в голову туда, через носоглотку. Поняли? Вот его нужно, ваша задача постоянно его утягивать. И все. Все, больше и ничего. Вот так вы будете тренировать, то есть все время утягивайте маленький язычок, он очень длинный. Некоторые начинают его обрезать, это все ерунда, да, вся. Только ваша работа. Чем больше, все у нас провисают, все мышцы с годами. Поэтому быстренько подтягивайте этот язычок. Это... То есть зевок, но зевок такой, не такой зевок, да, а вот такой. Как будто вы кого-то хотите укусить. И там подтягиваете. Всего доброго. Вот и весь упражнение, все простое. И не будете храпеть, и все будет с вами в порядке. Всего доброго.